Каждый день, каждый из нас живет в бешеном потоке и куда-то постоянно торопится и бежит. И я хочу вам сказать, что на самом деле уважение к себе, оно начинается с природы. Вы посмотрите, сколько прекрасного и настоящего здесь, сколько красивого в нашей стране. И это и здесь, и сейчас, поколение Z. Я призываю вас к тому, чтобы вы ценили и любили то, что есть вокруг вас. Потому что, к сожалению, есть